Покинути повсякденні турботи, зібрати друзів, взяти необхідні речі і вирушити в подорож. Чудова ідея для любителів здорового способу життя та активного відпочинку. Про туристичні виїзди на велосипедах, захоплюючі пригоди та несподіванки була наша розмова. У нас велика компанія. ми всі дружимо, ми багато їздимо в місті, ми підтримуємо друг друга. Вот. Ездим мы не только на велосипедах, то есть нас в основном считают как велосипедным, велосипедной группой, вот. даже в народе называют группа здоровья. Вот. Но мы не только на велосипедах, нас можно видеть, это и сплавы на байдарках, зимой это активно беговые лыжи, горные лыжи, вот. так что, в принципе, есть еще разные другие увлечения, но, конечно, большую часть времени мы уделяем велосипедам. На велосипедах много катаемся по Черниговскому району. Это ну такие себе однодневные велосипедные поездки. Берем с собой минимальные вещи, которые нужны. Вот, там маленький рюкзак, там коврик, на котором туристы спят. Можно выехать просто куда-нибудь на природу, хорошо провести время, где-то там летом поехать покупаться, например, на сноу либо на голубые озера. Вечером приехать домой. Ездим по Украине, так по Украине это, соответственно разные части страны, это и Крым, это Карпаты, из таких из интересных горных районов. Вот. В Крыму, соответственно, ходит много пешеходных туристов, также туда съезжаются велосипедисты. На велосипеде интересно тем, что можно преодолевать большее расстояние, вот. ну и в отличие от пешеходника мы не настолько устаем, потому что мы не носим рюкзак на плечах, вот. он ездит у нас на багажнике. Крім туристичних виїздів шляхами рідної батьківщини, відвідали наші герої і сусідні країни, зокрема побували в Білорусі. Звідки і привезли нові та цікаві враження. Ми їздили в Білорусію. Отличная поездка. Я, честно говоря, мы, мы к ней готовились. Ребята вот говорили, что больше, но я готовилась лично к ней примерно год. То есть вот мы как запланировали летом, на следующее лето вот едем в Белоруссию. Все, готовимся, готовимся, все, мы билеты заранее купили там. То есть готовились постоянно и физически, и бегали, мы тренировались, вот и велосипед там чинили, все это подготовили. То есть мы очень, скажем так, существенно подошли к этому походу. Очень понравилось в Беларуси, понравилось, скажем так, отношение людей к тебе. Там очень чисто, вот, именно в Гомеле в самом, в Бресте, очень чисто, очень приятное вот, отношение людей к тебе. То есть ты вот, видят люди, вот оно, наверное, видно по нас, что мы, скажем так, не наши, но они приезжают к тебе, вот, подходят, откуда вы, как вы, куда. Вот интерес вот этот, он на самом деле очень приятно, что к тебе, тебе люди подходят, спрашивают, что тебе помочь, там, как вам, а куда вам Проехать, может вам подсказать. Многие нам там нас там люди и угощали и кукурузой и чем настолько они угощали, скажем так, ну в сельской, скажем, местности. Поэтому Белоруссия, конечно, с яркими впечатлениями с такими осталась для меня. И вот в дальнейшем, конечно, есть такое желание постоянно, хотя бы хотя бы раз в год вот ехать куда-то туда вот хотя бы вот в Европу уже есть мысли, желание большое. Свіже повітря, дружня компанія та несподіваньки. Щось є у цьому захоплююче та романтичне. Саме тому і цікаво займатися велотуризмом, кажуть учасники групи здоров'я. Для того, щоб віддихнути. Ну і душою, і тілом, тому що в принципі міста у нас красиве, полісі я взагалі якби вважає, що в принципі я по багатьох містах України побував, але вважаю, що Чернігівщина дуже багата на. природные вот красоты, ресурсы. То есть у нас и водоемы, и леса есть, и климат такой благоприятный, в котором практически все растет, начиная от чего там, картошки, редиски, заканчивая там, не знаю, арбузы даже некоторые выращивая с персиками. То есть климат благоприятный, речек много, мест для отдыха предостаточно, как бы, поэтому, в принципе, благодатная эта почва для туризма. Для того, чтобы пообщаться, посидеть возле костра, попеть под гитару, ну, вот, покушать нездоровой туристической пищи, которая в принципе в походе разрешается и приветствуется. То есть если кто там в домашних условиях не употребляет каких-то продуктов, то в походе практически употребляется все. Как бы не зря говорится, что вот, когда ребенок, <свенит>, вернее папа подходит к ребенку, Туристу, і говорять, що ти єш, він говориш, не знаю, само приповзло. Звичайно, такі мандрівки вимагають певної підготовки фізичної і моральної. А крім того, треба і про необхідні речі подбати. Тож поцікавимось у вже досвідчених туристів, що потрібно для того, щоб вирушити в таку подорож. Поначалу можна пробувати, можна пробувати просто виїжджати на природу. Можна попробувати виїхати на природу там, за дісну, у нас просто переночувати. Просто переночевать, взять с собой там, спальный мешок, коврик. Можно, если ну, у многих людей есть палатки, можно взять свою палатку и поехать самостоятельно там, с друзьями переночевать. Вот. Потом уже смотреть на то, чего возможно не хватало и уже докомплектоваться. Можно посетить специализированные черниговские магазины туристические и проконсультироваться у продавцов. А взагалі, кажуть хлопці і дівчата, місць, куди можна з'їздити і на що подивитись, є чимало. Кожен такий виїзд дає можливість дізнатися, щось цікаве, познайомитись з новими людьми, насолодитись дивовижною красою природи. Україна наша, якщо хто як би, по ній не путешествував, то страна взагалі би, прекрасна і по туризму, і опять же по тим же условиям і. много чего интересного посмотреть. Много, как бы восточная очень сильно отличается от западной, южной, от северной. То есть как бы климат разный, и люди абсолютно разные, и, ну, и достаток у людей абсолютно разный в зависимости от этих территорий. То есть есть что посмотреть. И исторические места очень как бы разнообразны. Мы были в прошлом году весной в Чернореченском каньоне. Это один из самых длинных каньонов в Крыму. Вот, а там, по-моему, около 25 километров он э, растянулся. Каньон великолепнейший, просто, конечно, он очень такой экстремальный, то есть мы там, у нас была цель пройти каньон, там обычно его проходят по верху, можно его пройти по низу. И там надо переходить все время с одной стороны на другую, так как там невозможность пройти. Но мы взяли цель пройти именно по, одному, по одной стороне ее. В результате мы две трети каньона мы прошли по этой стороне, по которой хотели. Очень там, конечно, это все экстремально, на таких скалах, особенно если ты идешь, грубо говоря, на, на автономке, то есть у тебя нет ни магазинов по пути, нет ничего, то есть ты все несешь на себе, это большие тяжелые рюкзаки, а тут еще над вот этой скалой, над обрывами, над этими всеми, ну, эмоций масса, конечно, очень интересно, очень он красивый, Там скажем так, хоч Крим, да, але там зелень, така багата зелень, много животного мира. там вода, річка сама, вона така чиста і чиста. Ми купалися, хоча вроді і холодно було, але купалися. Каньон, мабуть, мене більше всього А Ще такі мандрівки об'єднують людей. Допомагає знайти друзів і однодумців. А своим прикладом наши герои надыхают других. Благодаря вот этим всем моим переубеждениям у меня вся семья купила велосипеды. То есть у меня трое, уже четыре велосипеда в семье. То есть у каждого члена семьи у моей велосипеды. То есть мы отдыхаем, катаемся. Конечно, они не так катаются, как хотелось бы. Ну, я имею в виду на такие большие расстояния, на такое количество большой дней. Но каждый день они там катаются по городу, за, за, за пределы города. Мы выезжаем с семьей. Это очень... Прекрасно учасники велотуристичної групи здоров'я впевнені: активний відпочинок, зміцнення здоров'я, нові відчуття, радість від'єднання з природою, ось переваги мандрів на колесах.